Всем привет! Сегодня у меня EPAM 900. Хочу рассказать вам про этот замечательный продукт. Всегда есть в нашей аптечке. Отличный помощник нашим бронхам. Легким и от насморка хорошо помогает. Уже проверено. Лучшее респираторное средство при простуде. Он же антибактериальный, бронхолегочный, антипростудный, противомикробный. Вот такой EPAM-чик незаменимый наш помощник. Также я вам хочу показать, какие еще EPAM у нас есть. Давайте посмотрим. EPAM 4. Это у нас печеночный. EPAM 7 противовирусный. Мы уже это все знаем. Вот он у меня стоит противовирусный. EPAM 24 гинекологический. EPAM 44 кардиологический. Вот наш EPAM 900 респираторный. EPAM 11 желудочно-кишечный. EPAM 31 суставной. EPAM 96 урологический и EPAM 1000 для поддержки нервной системы. Наши EPAM натуральные, без всякой химии. Все наши памчики стоят по 240 рублей.